Сын экс-акима Алматы Виктора Храпунова Ильяс объявлен в международный розыск. Выпуски новостей казахстанских телеканалов в последнее время все больше напоминают сводки с фронта. Еще бы, агитационная машина Акарды активно участвует в войне Нурсултана Назарбаева с оппозицией. С недавних пор казахстанские власти взяли на мушку близких родственников политических оппонентов Назарбаева. Накануне сын экс-акима Алматы Виктора Храпунова Ильяс на всю страну был объявлен преступником. Ориентировка на его поиск была опубликована на сайте Интерпола. Сообщается, что 30-летний Ильяс Храпунов подозревается в создании и руководстве организованной преступной группы, участии в преступном сообществе, а также легализации денежных средств или иного имущества, приобретенного незаконным путем. Каким путем назарбаевским наемникам удалось включить Храпунова-младшего в базу Интерпола, догадаться нетрудно. Благо, верные слуги Акарды занимаются подобными делами уже не один десяток лет. А вот насколько предъявленные обвинения поддаются простой логике – это вопрос. Значительная часть якобы завершенных Ильясом Храпуновым преступлений приходится на период, когда тот учился в школе, да еще и за пределами Казахстана. В последние 2 дня в средствах массовой информации Казахстана и России началась грязная кампания против Ильяса Храпунова. Казахстанский режим обвинил Ильяса в совершении преступлений и объявил в международный розыск. Ильясу вменяют преступления, якобы совершенные им в возрасте с 14 до 20 лет, в период, когда Ильяс проходил обучение в школе-интернате и колледже за пределами Казахстана. Обвинения не выдерживают никакой критики, но их цель нам понятна – дискредитировать его как бизнесмена, парализовать его бизнес и тем самым помешать нашей семье помогать защищать наших родителей. Именно с этой целью Казахстан подал на Храпунова-младшего запрос в Интерпол. А теперь с помощью подконтрольных журналистов и СМИ формирует по отношению к нему ангажированное общественное мнение. Следующим шагом будут наверняка уголовные дела в России. Эволюционировавшие методы борьбы Акарды с оппозицией вобрали в себя формы, противоречащие порой здравому смыслу. Вспомнить хотя бы похищение супруги и дочери Мухтара Аблязова, с которым Нурсултан Назарбаев борется уже 2-й десяток лет. Все эти бесславные подвиги президента Казахстана до сих пор обсуждаются в Европе. Противостояние Мухтара Аблязова с Назарбаевым длится уже 2-й десяток лет. Задача публичного уничтожения Мухтара Аблязова, похоже, стала для Назарбаева смыслом жизни. Он не останавливается ни перед чем, пытаясь уничтожить своего политического оппонента, в том числе жестоко преследуя всех членов нашей семьи и близких. За нами и нашими маленькими детьми постоянно ведется слежка. Нашу почту вскрывают нанятые Астаной хакеры. Бизнес-партнерам Ильяса вредят. Против его отца были поданы уже 2 запроса на экстрадицию, но на оба запроса швейцарские власти ответили отказом. После 2-го отказа власти Швейцарии дали казахстанскому режиму понять, что они не будут больше рассматривать казахстанские экстрадиционные запросы в отношении отца Ильяса. Назарбаевский режим решил бить по детям. Аналитики не сомневаются, что Акарда наверняка воспользовалась коррупционными схемами, чтобы внести в списки Интерпола Ильяса Храпунова. Учитывая те сотни миллионов долларов, уже потраченных Назарбаевым на войну с Мухтаром Аблязовым, эти траты для него – сущая мелочь. Потратил $172 миллиона США.